Смотри, это умная звуковая зубная щетка от компании YouSmile, особенностью которой является деликатная чистка зубов. Но в то же время данная щетка очищает зубы от налета гораздо лучше обычной. Ведь за счет встроенного моторчика ее щетинки совершают около 38 тысяч колебаний в минуту. Есть 3 режима очистки. Это бережное, ежедневное и отбеливание. А еще здесь присутствует таймер и датчик давления. Автономность щетки также поражает. Так, если ей чистить зубы 2 раза в день по 2 минуты, то заряжать ее придется всего 1 раз в полгода. Есть и влагозащита по стандарту IPX7. В комплекте идет ручка со встроенным аккумулятором, 2 насадки, USB Type-C кабель, кейс для переноски и инструкция с русским языком.